Итак, мы сейчас будем петь, мы все еще в этом году в режиме, но там же, мы также, короче, я сестра, вы знаете, что, например, я с сестра, я с дедушкой, я с дедушкой, почему так не надо срабатывать? сейчас я выключу эту музыку, мы будем не ехать, да, ну, кто знает, не срабатывает, простите. простите, забудь, короче, да а, в принципе, я Изначали. бы, наверное, чуть плохо петь, потому что... Мы, мы не репетировали, мы все музыки вот И потому что я не сильно знаю, да. Я тоже можно. Пишу, да, что там что пока. Давай. Все, мы начинаем. Мне <связь> неудобно. <связь> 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 или украсть, но Сейчас Безмолвное королевство, королевой стала я. А ветер стонет, и на сердце ураган. Мне бы его держать, но я не могла. Не открывай, храни секрет Будь хорошей девочкой для всех Закрой все чувства на замок Научить на все Отпусти Отпусти, Отпусти. Нет не Уже не вернуть Отпусти И забудь Новый день укажет путь. Не боюсь ничего уже. Пусть бушует шторм. Холод всегда мне был по душе. А я бегу все выше на ледяную гладь. И страха мне вернувший Меня уж не догнать Пора узнать, что я могу На службу призабуду Забуду, обрету вальда Навсегда Отпусти и забудь этот мир Пути и забудь, и не будет больше слез. Здесь мой дом, мой снежный Пусть большует что, и ты за воздух и земля отма. Подгласный небороз и ну что за да? С не зеленью вдоль Встречу я первый мой рассвет. Пусть бушует шум! Голос всегда мне был по душе, да, вот мы спели, ну короче, спросите, что мы тогда были, мы вам покажем, короче. А вжали мы за Рудика, Рудика, да. Рудика, это наша вторая собака. Старик, поверу. Спросите, он такой-то нет, ну что, а, короче, ну вот, а, всем пока, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Почему о, о, же кошки о, не видно? видно. Ну вот так что пели? Блин, простите, если мы так пели. Мы потом просмотрим и выложим, и нет. Да, ну короче, ставьте лайки, пишите комменты, М -м, подписывайтесь на канал. Конечно же, да, же да, подписывайтесь да, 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 подписывайтесь, я подписываюсь. Ну, и, конечно, ставьте комментарии, я люблю их читать, а сейчас да, кстати, я скину, может быть, ссылочку на свои одноклассники и контакты. Кто будет меня много писать, а ну, как бы на меня подпишется, Там я дам свой скайп, и мы с вами поговорим, как бы, вживую. Так что, если вы хотите, то я буду разговаривать с сестрой. Хочешь, я буду разговаривать с братом с юродным. Всем пока. Пока.